страха в реальности нет. Страх живет в одном закоулке в наших мыслях о будущем. Страх – это плод нашего воображения. Он заставляет нас бояться того, чего нет и, вероятно, не будет никогда. Это же чистое безумие. Ты только пойми меня правильно. Опасность ⁇ это реальный факт. Но страх ⁇ это твой выбор. Все мы рассказываем себе сказки. Я перестал это делать.